действительно оборудование 61-го года, и сколько в него не вкладывает денег, ну, лет через 10, это просто будет нецелесообразно. То ли... Их надо будет вкладывать так много, что проще будет купить что-то новое, то ли э, оборудование будет больше находиться в ремонте, чем работать. А это говорит о том, что мы подведем самый главный фактор это надежность. Вот, сегодня наше предприятие огромное значение уделяет надежности поставки тепла всем категориям потребителей, прежде всего населения. Приглашали иностранных специалистов, мы советовали с ними, э, что сегодня происходит в Европе, что сегодня происходит на развитом Востоке, что сегодня в вообще происходит в развитых странах, каким образом, на каких технологиях строят они свои э, энергетическое оборудование. Вот. Ну, было предложено очень много всевозможных технологий, мы остановились с ними на так называемой технологии циркуляционного кипящего слоя. Но ну, это э, та технология, которая сегодня очень активно используется в Европе, вот. и она имеет э, несколько очень важных преимуществ, таких как, э, куда более выгодно отличается от того оборудования, которое есть у нас с точки зрения экологии это в разы и в десятки раз уменьшение выбросов в атмосферу по сравнению с действующим оборудованием и это возможность работать исключительно на твердом топливе и угле полностью отказавшись от газа. Ну, в наших сегодняшних условиях именно подчеркиваю ну, в совсем сегодняшних условиях, когда мы понимаем, что происходит с ценой с поставками газа, возможность от него отказаться это прежде всего та же самая надежность, о которой я говорил и это значение, значительность Снижение себестоимости тепловой энергии поскольку газ он не просто дорожает а ну, дорожает с невероятной скоростью таким образом э, альтернативой тому что мы имеем на сегодняшний день может быть котел который будет работать по технологии циркуляционного кипящего слоя кто может в украине заниматься разработкой этого проекта до кого вы звертаетесь ну, вы знаете, мы поиск потенциальных партнеров, которые могут разработать этот проект, начали не с украинских партнеров, мы начали за рубежом. Вот, это были те же самые чешские специалисты, которые мы которые провели аудит и которые начали самый первый этап подготовки проектной документации. Однако потом, когда мы стали мы более глубоко и расширенно подошли к этому вопросу, мы поняли, что чешские специалисты принесут нам однозначно иностранный котел. Это будет правильно, и мы тоже сегодня предлагаем поставить котел иностранного производства, поскольку украинская промышленность такого типа котлов не производит вообще. А вот касательно того всего, что будет около котла, э, ну это прежде всего строительные работы, это инженерные работы, это вся электрическая, это вся киповская часть, это вся обвязка в виде трубопроводов, это все можно и нужно приобретать у наших отечественных... Э, производителей. Именно поэтому мы, кроме того, что тщательно промониторили международный рынок, мы обратились к украинским специалистам. На Украине таких предприятий, которые могут выполнить эту работу, ну, наверное, можно пересчитать на пальце одной руки. И одно из таких предприятий мы выбрали это Донецкий научно-исследовательский проект, и Изыскательский институт, Дон Теплоэнерго, сокращенно Донтеп. Почему именно это предприятие? Именно это предприятие мы выбрали хотя бы потому, что это именно тот институт, который спланировал, спроектировал и под ноль ввел в эксплуатацию единственный в нашей стране котел, который работает по такой технологии, которая находится на востоке страны, это Старобешевская ТЭС. Вот. Ну, если совсем коротко подвести итог, потому что вы спросили, мы остановились на украинском проектанте, поскольку он, кроме основной части, это котел, сможет в дальнейшем использовать продукцию отечественных производителей, что, в свою очередь, ну, прежде всего, э, упростит выполнение работ и приведет к значительному их удешевлению. Я бы хотел тут еще сказать, я только что упомянул э, тарифы образования. Вот. Э, так вот, э, возвращаясь к тому, о чем мы говорили, котел которая будет работать на технологии циркуляционного кипящего слоя. Я так мельком сказал, сейчас хотел бы подчеркнуть это более развернуто и четко. Его очень важным, отличительным свойством, особенностью, кроме экологии, вот, будет э, значительное удешевление тепловой энергии. Почему? Потому что мы полностью уйдем от газа. Значит, сегодняшняя стоимость газа там, более 4 тысяч гривен. 4 387 гривен за, один, за тысячу кубических метров без НДС. При этом государство сегодня пока еще э, датирует тот газ, который мы используем для производства тепловой энергии, собственно, для населения. И, это, и стоимость этого газа сегодня составляет 1091 гривен без НДС то и в четыре раза меньше. Когда выровняется цена на этот газ, а мы все понимаем, что это произойдет, и произойдет в очень скорой перспективе, мы считаем постановление правительства, там об этом четко сказано. Так вот, когда это произойдет, то по сравнению с котлом ЦКС, примерно в четыре раза себестоимость на газу будет выше, чем та, которая будет с котлом ЦКС. Но тут есть один важный момент. Это будет только тогда, когда котел ЦКС будет построен. В каком оно сегодня находится состоянии? Несколько лет назад мы приглашали иностранных аудиторов, специалистов ведущих мировых фирм, такие как IBB, HD Engineering, Alta, которые провели по нашей просьбе аудит предприятия. Какие основные выводы они сделали? Разумеется, был сделан вывод о том, что парковый ресурс оборудования либо вычерпан и перевыполнен, либо вот-вот подойдет к такому, который по паспортным данным уже дальше не подлежит эксплуатации. Однако, с учетом того, что в это оборудование постоянно вкладываются достаточно большие средства, оно находится в рабочем способном состоянии и выдает тот продукт, который все мы можем почувствовать на себе, это тепло зимой и горячая вода летом в наших кранах. Какой сделали вывод чешские специалисты? Ну, вот они разумеется, подчеркнули, как я уже только что говорил, что оборудование в достаточно почтенном возрасте находится, вот. и сделали вывод, если продолжать вкладывать в него необходимое средство, оно проработает еще примерно 10 лет. О каких средствах мы говорим? Вот. Но прежде всего это те средства, которые в свое время Технова на себя брала обязательства ежегодно вкладывать для поддержания его в рабочем способном состоянии на протяжении примерно 10 лет, чтобы хватило этого оборудования. Это 60-80 миллионов гривен ежегодных вложений без НДС. Ну вот примерно в таком состоянии находится сегодня предприятие.